Ми прийшли сюди, щоб пікетувати громадську раду при виконкомі Воробйовську, щоб її розпустили. Воробйовський совет як общественний туалет. Зрозуміло, Общественна рада, рада повинна контролювати дії голови, а не пі -пі -пі співати йому оди. Ну, не нравится пока. Люди их пересберут, правильно? Зачем вы сейчас это делаете? Ну потому что у нас как в стране, так и тут зимой и ну, там будут очень важные выноситься вопросы. Самое главное – это отставка городского головы Бакая, которого, лично я, я, допустим, мое мнение, что он вор, он э, ворует деньги городского бюджета на тендерах, учителя не получают зарплаты, врачи тоже, э, завышенные коммунальные тарифы, э, в том числе тарифы на воду. Ну, то есть я считаю, что такой городской голова не должен находиться на своей должности. Я думаю, что в любом случае, э, даже если не хватит 40 голосов, то большинство депутатов Голосуют за оставку. А это уже значит, что большинство депутатов выразили им свое недоверие. Затем эти плакат депутаты займитесь делом а не интригами. Про какие интриги вы говорите? Про депутатські інтриги. Конкретно можете які? Чим вони інтригують? Завжди інтригують. Що вони роблять такого, що не... чого не мають робити. Чого вони не роблять, що мають робити? Гоу no комен. не посторонний, я журналист. Вы тут пускайте, да, вы Там уже журналисты есть. Всем, чё, кому чё? надо озвучивать. А вот, ребята, тоже журналисты надо озвучивать. Это у нас по а, Как можно видеть? Это громадский телебачка. Я не называю посторонним. Это громадская телебачка. Ну, там есть уже телевидение. Так почему А что они должны с ними связываться? Они имеют право вести съемку. Мы имеем право вести съемку. Давайте интервью все. Это в записано. Я помещник народного депутата згідно закону про статус народного депутата, вы маєте пустити мене в це приміщення в будь-якому випадку. ну так, и не выходит, это оператора. Нет. Тут получ... пускайте, випускайте, там не пускайте. Как получается, Костя. Я извиняюсь, тоже помощник народного. Я не я я, я не не помнитель народного депутата. Просто за да. Давайте поднимать. Да, ребята, вы снимать здесь будете, ну, или что. Сейчас вас как завели, вас. так и выведут. Что ты Ни одной йоты закона мы не нарушили. Ми привлі минути Конституцію. Що такое пропускний режим? Я особо даріоних сказую. Є посвідчення, будь ласка, будь ласка, проходимо. Тому для того, щоб було правильно і справедливо, щоб ми не порушували закон. Там стоять люди, тут є працівники виконкому, а також громадяни міста, якщо вони мають посвідчення, а у нас... Тим більше є прикордонна зона, то ми, не порушуючи законодавство, зробили те, що сьогодні зробили. Сьогодні взагалі по-другому все було проїхати. Сьогодні повинен був би вооружений захват міста Бердянська. Слушайте, я вам кажу. Ви слушаєте. Вооружений захват города Бердянська. сегодня. Сегодня должны были провозгласить народного мэра. Здесь не ориентированы по Новореве, а не по Кай. Понимаете, народного мэра провозгласить. То, что было в и то, что было в Мариуполе. Кто сбирался и какими силами? Здоровыми силами сбиралась сила рода. Военного народа, вооруженная рота, сбиралась сюда для того, чтобы поставить здесь своего народного мэра. Мы выходили на разные деревни. Из какого боку? Кто это? Конкретно. Оттуда, с того Бога. Добровольческие батальоны наши. Вы, как депутаты, вы депутаты сильных. Такое подходит женщина с города Канада. Говорит, не слава Украине, ребята, держитесь. Нас вывели сюда сильно. Нас пугали то, что нас уволят. Если мы сюда не придем, на высокую организацию с города Канала. Пойдемте, спросим людей. Не бойтесь. Вы же слуги народа, избранники народа. Для того, чтобы пояснить ситуацию. Нахрена же мы вот это баламутим людей с 10.00, 12 мая. Ну, вот, подожди, Виталий, ну, товарищ, мы до конца... С 10.00, 12 мая 15 -го года проводится бессрочный митинг, количество 500 человек вот здесь, люди добрые. Только что нам рассказывать, А где ты возьмешь людей? Люди да. Ну просто не надо. Надо отвечать за свои слова просто. Чтобы он ко мне, пожалуйста. Чтобы он на этот вопрос. Я пытался ответить. Ответь на этот вопрос. Новости на вопрос. Пожалуйста, отвечай. Потом я приглашу тебя в другое место. Уважаемые товарищи, сколько нужно нам времени для того, чтобы спокойно выполнить процедуру тайного голосования? Я думаю, для этого да, потребуется час, для того, чтобы Какой вы... час? Это... Я Это реальные, заходу, ребята. 49. Вы задали вопрос, и сразу да. начинаете критиковать мой ответ. Вы, пожалуйста, видите, что а я тоже что -то по, по закону закон. и что уголовующий. Но я, как представитель комиссии, отвечаю сейчас перед законом. Поэтому я предлагаю час. За это время рів проголосувати, желаючі. хто не желаючи, не буде голосувати. І комісія надо ще почитати нормально, спокійно. Шипульський є там Я вже чотири з половиною роки тут депутат. Чотири з половиною роки, якщо ви слідкуєте за місцевою пресою, я звинувачую нашого міського голову, що він ну, місто роз разом... це зараз прийшли патріоти. честь Чесіхвала, якщо Бакай Город розвалив. Я це пишу періодичністю місяць-два і мотивую фактами і рішеннями, що так горнаправити не можна. На Незалежно від того, що по закону голосування, по довір'ї городському до голові, дають на право голосувати тайно, я відкрито говорю, независимо от тех результатов, которые сегодня сейчас будут озвучены. Я выступила за отставку Оля Артемовна, я очень вас попрошу, не трогайте моих детей по одной причине. Вы сказали, там коммунальные службы, и у вас сын депутат, я своими детьми рожусь. Это мое то, что есть и душу, это моя радость я рад, что они такие есть. Спасибо, сынок. Yeah. Идем дальше. Uh, у меня теперь ясно, две новости. Одна хорошая, одна плохая. Uh, хорошая, что большинство депутатов uh, проголосовало за ставку Роскова. А плохая, что uh, по закону этого большинства недостаточно, чтобы он сегодня покинул Результаты голосования. За 33 голоса. Ну и волосил, подривалесь, ну и мы помним, кто победил тогда, Шаповалов. А нарисовали тогда да Бакаю. А вот поэтому, попринь, поэтому. На сегодня мы все, что могли, сделали. Мы от своих слов не отступили. Хоть нас и обвиняли и в сепаратизме, и в захвате города, и что мы с вами недостойны, и тетушки. Мы это все достойно вынесли. Каждый проголосовал. Нам скрывать нечего. Говорим все как есть. Остальных можете спрашивать у них, как они себя вели, почему они поддерживают Бакая. Милиция, к сожалению, покинула после острова стоящих вопросов, покинула территорию Хотя я думаю, что часть ее должна была остаться и как бы свой долг выполнять, блюстить порядок. Сейчас здесь его на свидание идет совсем в другом ракурсе, чем вы наблюдали. Сейчас тихо, спокойно обсуждается моменты и голосуем за ввод этих обсуждений. совершенно другой ракурс. Сейчас сегодня у кого сума положит. Это кто-то кирпин туда? Ну, мы почитаем, может быть, и всех фудлингов, если ты будешь дополнительно кирпин с туда, если это справа.